Олександр Кучер футболіст із Києва. Він навчився грати у Харкові, а будувати кар'єру у Донецьку. І тепер у Київ він приїздить заможньою людиною. Успішний клубний маршрут. Динамо Металіст Шахтар раніше нікому не вдавався. Батьки не заперечували, щоб ти пішов у футбол, адже на ньому не проживеш. Коли починав займатися, сильно були, як би... довольно тем, да, что занимался футболом, потому что в этот период тоже времени, когда в детстве да, многим чем занимается ребенок, я занимался еще баскетболом. Просто у меня как бы тоже получалось играть. И за счет этого просто как бы мама желала, наверное, больше, чтобы я занимался баскетболом. Но все-таки интерес к футболу пересилил. Ты прошел школу киевского «Динамо», а с кем ты подписал первого контракта? Арсенал Харьков. 500 гривен зарплата была зарабатывал в тот момент. Ну, тоже отдал, какой-то маме отдал половину-то точно. Ну, в детстве было, помню, 5 рублей нашел еще. Русскими, когда еще маленький был. Тоже uh -huh. отнес домой, -то. Когда я ходил калидовать, мне давали какие-то деньги, я приносил их домой, отдавал маме. Купоны были, ну, когда менялось все время, все время у нас как бы какие-то купоны, то все талоны, там еще непонятно, что было. Кажут, что футболисты ездят только на дорогих автівках. Яка у тебя машина? И как ты ее купил? Мерседес Е240. И то, наверное, не самостоятельно. Мне получилось его, как бы мне помогли тоже с этим приобретением. У меня сейчас, наверное, третья машина. Был Мерседес Е, e 240 600 Мерседес был. Сейчас тройка купе. БМВ. Про Мерседес новый мечтаю. <laughs> да. Ну, он еще не вышел, конечно, это будущее, это мечта. Как бы, ну, смотрим, может, как-то она будет. Должен выйти, вроде бы, говорят, скоро. <laughs> как бы, посмотрим. Гравцы зарабатывают до 30-35 років, а потом шкодуют, что марно вытрачали. Ты марно трат? Бывает, потому что, он, да, все-таки трачу. Не только я, наверное, семья у меня такая, как бы просто жена там, да, вместе бывает, да, что покупаем потому что оно не надо было, может, надо было. Но это в основном по мелочам, это не какие-то там большие покупки, какие-то грандиозные, а так. Айпады, да, выходят, вот мини-айпад, там большой айпад, есть большой, надо мини купить. Ну, нужен он или нет, знаете, тоже потом зачем он нужен был, если есть у него все-таки. ну, такие нюансы, которые можно обойтись без них. У тебя призвище Кучер. Мав бы керуваты на поле, а ты обрав захист. Чему? тяжело сказать, в принципе. Ну, наверное, все-таки это в Харькове больше произошло, наверное, именно защитник, потому что как бы по детству в футбол, когда я играл, занимался, я играл и полузащитником в основном, защитником тоже играл. Ну, последний год где-то полузащите играл, а, как бы уже в Харькове я уже стал именно так больше защитника. Играл. Ты играл у Арсенале Харьков, Банансе, Металисти, Метадони и Шахтари. Где краще? Ну, конечно, Шахтер, Шахтер это на первом месте будет стоять по условиям, по экипировке по всему, по инфраструктуре, как бы, ну, полностью, вот не оговариваться даже. Тебя знаменитостью сделал Луческу? Большой тренер, наверное, большой человек. Многое дал мне, как бы, в плане видения, да, ну, много теорий, как бы, это очень помогло, как бы, подготавливаться к матчам. человек, который много уделяет этому внимание, тактика, теория, как бы, и это очень помогло Если слушаться вещи, которые он рассказывает, и делать то, что говорит место, это очень сильно помогает. Футболисты переважно отдыхают на море. Чему? В отпуске, ну, конечно же, куда-то на море, в теплые страны. Летом мы в основном в Турцию выезжаем, как бы, ну, маленький ребенок. И чтобы недалеко лететь, было как бы там условия более, более приятные, как бы подходят, да. А зимой мы ездили в Дубае, тоже чтобы пытались не сильно большие перелеты были. Как, вы знаете, разные есть путевки просто на отдых и как-то именно сравнивать их тяжело. Просто есть разные отели, разные ну, качество, качество звезд, да, три звезды четыре, пять звезд, там, премиум. Ще 7 звезд. Тяжело равнить просто іменно путівки, з чем это можна приобрести. А я не занимався путівками за нами У тебе дружина вдома, як бухгалтер. Ну, мы именно так не ведем, просто какой-то счет, ну, да, сколько потратили, что там, если что-то надо, там, какое-то радиозное купить, как бы, да, там, решаем вместе, покупаем, если это что-то надо, полезно. А так, именно, в принципе, если нужны деньги, там, ну, и расспрашивают, там, надо привезти, там, или что-то, или, ну, на своими пользуются, как бы, никакого. Именно строго не следим. Там, если надо, я звоню, еду с тренировки, там, что-то надо купить, именно я могу заехать купить, там, яблоки, да, купить, там, ну, фрукты какие-то, что-то, да, а так, в принципе, и там по дому для ребенка это все ездит, там э, водитель как бы покупает. Я не говорю, что надо, и покупает. Это у меня больше жена, что по Она, она любит за да, такими вещи, это ее стихия, Как бы, у нее бутик свой тоже, она вот, ездит в Милан, да, Тоже все время да, заказы делает. Ну и любит тоже вещи, в принципе что-то надо определенного вот купить. Я знаю, мне надо идти рубашку купить. Вот мне надо, я приду, вот подойду, дайте мне, покажите мне рубашку. Вот я куплю, я не буду ну, рубашку все уйду. Я не буду смотреть, какие там еще вещи привезли, что еще там у них есть. Мне это не интересно. В основном просто это магазин жены перформансе. Я просто им так у них одеваюсь. Туби 30. Ты уже думаешь про бизнес после карьеры? Нет, бизнесы есть, они как бы, ну, я ими не занимаюсь, потому что я все-таки отдаюсь всем предпочтение футболу сейчас и занимаюсь только Все мысли связаны только с этим. Я надеюсь, впереди инвестиции В принципе, так э, инвестировать сильно не, не, думаю об этом, пока не надо футболчик поиграть, еще потом инвестировать. Навіть грошей не вкладаешь, как в детинстве, пригадываешь, у пляшку. Тяжело вспомнить, как бы на ну, то, что было, да, собирали, Но, на что покупали, тогда я не помню. Собирали всей семьей, как бы, в эту копилку тоже, там. и так, когда на день рождения дарили, да, какие-то деньги, кто-то там приходил, и родители, ну, все туда, и там, когда разбили, просто что покупали. А у меня сейчас есть тоже. Так, ну, как бы мелочь, да, которая есть, собирается туда, складываю потихонечку. Потом, может быть, как-нибудь придется разбить. У тебя были великие финансовые дефолты? На заправке приехал, вышел рассчитаться за бензин садился в машину, пошел человек, попросил, а можно автограф? Я дал ему автограф, конечно, сел в машину и уже понял, что я без кошелька. Ну, сразу отъехал, 100 метров буквально вернул, нету кошелька, вернулся назад, на заправке ничего нет. Ну, понял, кто забрал. Там, может, денег не так было много просто, то, что там были все как бы карточки, да, там скидочные, там кредитные, да, хорошо, что успели заблокировать, потому что сразу начали приходить сообщения, как бы, ну, проверки, с банка, с банка что вот кто пытается снять и... ну успели заблокировать ничего не сняли. а кто ты футбольный агент агент у меня как такого агента нету да но я все время ну всю жизнь как бы меня связывалось человеком, э, с красненьким э, значит наверное, да вот и как бы вот мы с ним все время. Я вот 16 лет. Харьков, он Харьковском арсенале работал. Вот я с ним как бы. Мы друг друга знаем хорошо. Он мне, можно сказать, это отец мой, он мне заменил отца. тоже очень помогал мне в жизни. У меня агента не было. Я же говорю, просто то, что происходит вот по жизни, где-то подсказать, что-то спросить. Я могу обратиться, да, вот к этому человеку, он может посоветовать. А в плане какие-то, ну, какие условия, там должны быть агента что-то, я не знаю, даже не скажу. Ты за «Металлист» часом доси тихенько не вболеваешь под крывалом? Кто будет другим у чемпионате? Тяжело сказать, да, кто все-таки победит. Но ну, то, что здесь меня симпатизирует металлист, как бы как команда. Я бы отдал бы им. Ну, конечно же, тяжело что-то говорить сейчас, потому что все впереди, еще все матчи у них впереди самые решающие. И все будет решаться, я думаю, во многом в личных встречах между собой, когда будут играть команды. на металисты имеются в виду, не проведена. Сашко Кучер захисник із нетиповим характером. Він живе так, наче все ще дитинство, і він далекий від сучасних бізнес-моделей. Цікаво знати, що у нього лежить у кишенях. Телефон. Включи. Рівно. Що, пішені сьогодні.